Всем привет! Надеюсь, что вам понравится формат такого видео, как мы проводим время с детьми, влог наш. Очень классный сегодня день. Папа с Артемом сегодня делают ремонт на квартире, а мы вот так вот отдыхаем в парке у бабы с дедой. Классно! Еще у нас в Красноярске продлили режим самоизоляции. Но мы уже не можем сидеть дома, потому что это уже невозможно. Нет, это не наша коляска. Да я не могу. Ну так пускай стоит. Они не забыли, они еще не уходят. Ты за всеми тут следишь в парке? Кто что забывает? В общем, мы 2 месяца с детьми сидели дома, практически никуда не выходили, только в экстренных ситуациях. Это были съездить на почту, получить посылку, либо это была ситуация, когда нам нужно было всей семьей съездить в магазин. Но в основном у нас папа ездил в магазин, закупался. Мы гуляли на балконе. Иногда катали детей на машине, но просто уже невозможно находиться в режиме самоизоляции, потому что у детей уже скоро крыша поедет, дома сидеть так много времени. Да и в принципе у нас, как у родителей. Хоть я и каждый день там придумывала какие-то игры, какие-то занятия, но этого все равно недостаточно. Детям нужен свежий воздух, им нужно побегать, раздолье. Мы вот сегодня вот в таком вот классном парке. Посмотрите, какая красота. После стольких дней заточения это просто рай. Мы уже тут, наверное, 3-й час. Ну, может быть, 4-й. Еще поели мороженое сегодня. Никита все пытается тут развести костер. Никита, ты опять костер разводишь? А ты знаешь, что запрещено в парках разводить костер? Попробовать? Да. Как получится у меня? А вдруг тебя арестуют? Да. Да. Нет. Лизочка, а ты что тут делаешь? Торт делаешь? Из песка? Наверное, он очень вкусный. Большой. Жалко, что игрушки для песка не взяли, да? Не знали, что тут такая большая песочница. Помаши всем ручкой. Опа! Ничего страшного. Давай, давай. Ты видела, что у тебя есть кармашки? Вот кармашки. Тынк. Катя, у меня есть маски. Волосы за ушки сделай. О, молодец. Бабе Наде передашь привет? Кричи: привет, баба Надя. Привет, баба Надя. А Мире? Мила, привет. А деду Сереже? Привет, дядя. Все, катись. Все, пошли. К Никите идем в песочницу? Пока там ведерочки есть. Потом еще придете, покатайтесь. Мы еще не уходим. А ты что, это, хромаешь?
Лиза, подожди, пускай мальчик сначала скатится. Давай скатывайся, приходи к нам, хорошо? Лиза. А он и пришел мне говорит, что забыли ведерки. Он бегает их ищет по всей площадке. Это их бабушка, она им передаст ведерки и машинку. Ты искал, хотел им передать? Ты чего? Ты чего? У тебя там что-то застряло в кроссовке? Да, наверное. Ку-ку, Вероника. Так вниз смотрит. Там песок. Там песок, иди залазь на лавочку и снимай. Давай, иди залазь на лавочку, и я тебе поменяю кроссовок. Нет, я сама. Ну все, мы поменяли Никите кроссовки. Точнее, высыпали оттуда все ветки и песок. Да, и опять пошел в песочницу. Вот так мы сегодня целый день гуляем. Классно, да? Лиза, пойдем туда. И ковер сделали, и погуляли. Ой, ковер, костер. Где? Я говорю, мы в лесу. А с кем ты в лесу? М. Вероничка у нас Я катается. так и не сказала, с кем в лесу. Да? Вероника? Потеряла камешек, идет, смотрит. Так она вниз, хоп, хоп. Я ей достала, она в руке держит так хорошо. Надо еще листья. Чуть-чуть. Не трогай глаза грязными руками. Точно. Ну, наверное, достаточно. Нет, не достать. И что дальше надо делать? Иди на горке сходи. Сейчас. И что дальше будешь? Огонь разводить? Ты снимаешь? Мгм. Огонь добываешь? А? О, делает огонь. Да, дуй, дуй, дуй. Дуй, пусть разгорается. Ты мне помогай. Нет, я не смогу, ты сам. Надо еще чуть-чуть солому. Солому. Давай, делай. Палки. Надо интенсивно просто палку крутить. Долго-долго. Пш-пш. Вот молодец, молодец, молодец. Скоро появится дымок. А ты знаешь, что в лесу нельзя? Что, никак не разводится костер? Надо, наверное, вот так палку еще положить. И солому положить. Солому. Сосед сохла. Точно, еще надо песок. Песок не надо в огонь. Не надо сюда нести песок. Огонь! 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 Бидон. И свистки надо. И шишки надо. От них дым будет. Сейчас весь парк уберут. Лиза. А давай огонь. Ай, нормально все сломал. Сейчас сделаем заново. Ну давай огонь. А ты снаружи же, это что такое? Вероничка. Ой, тут старалась.
Зайка. Давай огонь. Ой, само собой разрушил. Ну ты чё? Нет, не сильно. Ладно, легонько вот так. Хоп. Это не сильно? Нет. Не страшно? А если сильно, то будет где-то очень. Продолжается наша прогулка. Классно гулять? Надоело, да, дома сидеть? Вот и Еще приедем к бабе гулять здесь? Или вообще здесь останемся? Здесь? Ну ладно. И ночевать будем здесь? Прям в парке? да. А кушать кого будете? Голубей вон на костре на твоем будем жарить? Да. Иди лови голубя. Давай. Палкой. Да нет, не надо, я шучу. Нет, нельзя обижать их. Нет, я тебе говорю. Возвращайся. Че, Лиза, устала? Лиза пьет воду и засыпает. Я мотаю ногой, и она мотает ногой. Че ты там попу тешишь? Ой! О, пошли походим. Пошли? Пошли. Топ-топ. Доча, так ты вперед смотри. На горке. Понимаешь? Хочет сесть? Пошли, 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 пошли. Доча. Вероничка. Пошли немножко. Пойдем? Вот так. О, давай, кружись. Красиво, как девочка, да? Ой, молодец. Мама. Вот такая у нас получилась прогулка. Надеюсь, что вам понравилось данное видео. Ставьте пальчик вверх и подписывайтесь на наш канал. Всем пока-пока.